Частный дом мне нравится, идите в другой дом. Дым от костра, разведенного прямо в квартире, в полночь разбудил всех жителей этого дома. Причина возгорания – не что иное, как проделки соседки Галины Петровны. За последние 2 суток зафиксировано 2 случая, когда она начала сжигать этот мусор у себя в квартире. То есть было вызвано МЧС, они все это зафиксировали, то есть там был зафиксирован открытый огонь, подъезд был задымлен, мы живем в страхе. Проблемы с соседкой у жильцов возникли много лет назад. Как признаются уфимцы, начиналось все безобидно. Нелестные высказывания в адрес жителей и легкие угрозы, которые чуть позже перешли в реальные действия. Полгода назад женщина пошла еще дальше. Начала носить мусор прямо в дом, якобы для дальнейшей переработки. Как итог, захламленный подъезд и тараканы. А это все, вы с улицы, получается, занесли перерабатывать. А это все сдаю и все перерабатываю. Вот 298 евро я заработаю за вечер. Местные жители такое необычное поведение Галины Петровны связывают с проблемами с психикой. Жалуемся сыну, жалуемся внуку, звоним им постоянно. Они говорят, а мы ничего сделать не можем. У нее справка, и ничего ей не будет. Она, видимо, официально признана психически больным человеком. Самой любительницей открытого огня нам пообщаться не удалось. Дверь не открыли ни соседям, ни нашей съемочной группе. Не открывает она двери, она не будет открывать. Она потому что видела в окно, что вы приехали, мы тут стоим. Она вот вы уедете, она тогда будет хулиганить. Сейчас уфимцы всерьез обеспокоены за свою жизнь. По их словам, от буйной соседки можно ожидать все, что угодно. Врачи тем временем подсказали, как нужно общаться с людьми, которые страдают психическими расстройствами. Соседям необходимо с таким пациентом, с такими людьми в момент агрессивных тенденций, аффективных нарушений свести свое общение к минимуму. Юристы сообщили, что решить вопрос все же можно, например, выселив соседку. Но сделать это будет отнюдь непросто. Администрация, в данном случае администрация города Уфы, как я понимаю, должна обратиться с исковым заявлением к данному гражданину о продаже его квартиры с торгов. Для того, чтобы добиться этого, граждане, проживающие там соседи, соответственно, управляющая компания или ТСЖ должны достучаться до администрации. Я думаю, лучше всего обращаться в органы прокуратуры. Но истцом по такому иску может выступать только администрация города. При удачном для жильцов раскладе квартира с торгов будет продана, а саму женщину определят в интернат. Вот только насколько эта идея реализуема, история умалчивает. Ильсия Румхидинова, Ильдар Исмаев. Столичное телевидение. Вся Уфа.